Все началось месяц назад. Эти шорохи и странные поскрипывающиеся звуки не дают мне покоя. Каждый день проходит в страхе. Я не знаю, что мне делать. В общем, больше об истории. В этот самый день я была на учебе. Весь день я проходила по кабинетам и, сидя за партой, слушала лекции от преподавателей. Лишь в 7 часов вечера я пришла уставшая домой. Поначалу я не замечала этих стуков, так как была уставшая, и сразу ложилась отдыхать. На следующий день мне написала староста. «Лика, сегодня мы не идем в универ, у преподов совещание». «Хорошо, спасибо». Я была очень обрадована этой новостью, ведь так не хотелось идти снова в универ и сидеть 5 пар. Этот день я решила посвятить лежанию на диване и просмотр сериалов по ящику. Через полчаса я задремала, проснулась от стука в дверь и подумала. Боже, только бы не арендователь. Я подошла к двери и посмотрела в глазок. Никого. Махнув на это рукой, я пошла в комнату смотреть телевизор. Не успела я взять пульт, как в дверь снова постучали. «Блин!» — уже в голос сказала я. Я начала злиться, подошла к двери и стояла 5 минут. В дверь опять постучали. Я замахнулась на дверь и ударила со всей силой рукой. Все стихло, и я поняла, что тот, кто стучал с той стороны, сильно испугался и не ожидал такого поворота событий. Только я собиралась отойти, как в дверь постучали с большей силой. В эту минуту я подумала, что дверь слетит с петель. Я остановилась, и в квартире повисла гробовая тишина. Почти сразу я услышала, как кто-то или что-то дышит в мою дверь. И протяжно так, будто проблемы с легкими. И потом смех такой издевательский и отдаляющиеся шаги. Честно сказать, я очень сильно перепугалась. Мне было страшно оставаться здесь. Вы, наверное, скажете, так нашла бы тебе другую квартиру. Где? В Сибири найду недорогую квартиру со всеми удобствами. Денег нет. Ехать тоже некуда. Ну что ж, позову батюшку, вдруг он мне поможет. Уже ближе к 9 приехал батюшка. Я встретила его радужно и впустила в квартиру. Невысокий, пухлый, улыбающийся мужичок. Как только он зашел в квартиру, сразу же поменялся в лице. Достал маленькую книжку и начал читать молитвы. Осветил квартиру святой водой. Я уже хотел закрыть за ним дверь, а он меня за рукав рубашки ухватил и тихо сказал: «Ты лучше вещи собирай и в другую квартиру уезжай. Ух, чуя, что нечистый дух я у тебя поселился, чувствую, что он смерти твоей хочет». Я очень напугалась, высвободилась из его цепких рук и закрыла за ним дверь. Я долго думала над его словами. Ну что мне делать? Родителей уже давно нет на этом свете. Денег тем более. Куда мне ехать? В этот же вечер я решил найти новую квартиру. Спустя некоторое время стуки возобновились. Мне стало еще страшнее выйти на площадку и посмотреть, что за дверью. И речи быть не могло. Ведь я верю в сверхъестественное. Году в 2009 я прочитала все страшные истории и пересмотрела множество фильмов ужасов. Раньше мне казалось, что это нереально. Но теперь мое мнение изменилось. И через еще один день началось то, что до сих пор плотно засело в моей памяти. Я проснулась ночью. На часах было 2:27. У меня перед кроватью стоит шкаф. Он всегда закрыт на маленькую защелку. В эту ночь он был открыт нараспашку. На утро я не передала этому особого значения. Но после того, как это повторилось, я сильно перепугалась. Не может же шкаф без причины открываться вторую ночь подряд. Еще и сам. Мне написала староста. «Лика, завтра мы всей группой едем в музей в 14:30. Ты с нами?» Я была готова хоть жить в этом музее, только бы не видеть то, что происходит ночью в моей квартире. Поэтому немедленно согласилась. Да, я поеду. Это абсолютно бесплатно. Нужно только взять деньги на проезд. Хорошо. Я положила телефон на тумбочку, легла на кровать и отвернулась к стене. Хотелось заснуть, заткнуть уши, только бы не слышать этот надоедливый скрип, но сил уже ни на что не хватало.
Пока я была погружена в свои мысли, не заметила, как открывается дверь и раздается этот мерзкий скрип. Я была одновременно напугана и зла. Мне это так надоело. Я не выдержала, схватила телефон и пошла к своей подруге. Благо, она жила на пару этажей ниже меня. Когда я постучала в дверь, она очень быстро открыла. «Опять всю ночь спать не будешь?» «И тебе привет. Ты чего шарахаешься в 2:30 ночи?» У меня тут такое. Заходи и рассказывай». Я прошла в ее квартиру, села за кухонный стол и все рассказала. Соня лишь посмеялась и сказала: «Господи, ты что, шкафа боишься? У нас же дом неровный, вот он и открывается. У меня тоже так». «Да нет же, я щеколду сделал. Даже гирь мне подпирал на утро все равно. Эта дверь нараспашку». Ну... В эту же секунду раздался топот в подъезде, будто кто-то спускается по лестнице. Да еще и так быстро. Каждую ночь одно и то же. Она встала со стула и собиралась открыть входную дверь, но в паре метров от нее застыла и повернулась ко мне. На лице ее был страх. Она тихо подошла ко мне и сказала: «За дверью кто-то стоит». Мы затихли и вслушались. За дверью действительно кто-то стоял и тяжело дышал. Потом сильно ударил под двери. Но дальше хуже. Издался пронзительный вопль, за ним истерический смех. Софа посмотрел на меня обвиняющим взглядом. Я стояла в полном шоке и ступоре. А затем кто-то начал дергать за ручку. Соня подошла к двери и закрыла ее на 3-й оборот. Раздался истерический смех. И она сказала: Ладно, я тогда к вам через балкон зайду. У Сони над входной дверью висят 3 иконы на гвоздях. Она подорвалась, сорвала одну икону с гвоздем и с прыжками подбежала к балкону, взяла кухонный нож в руки и встала перед дверью в ожидании. Стояли мы так минуты 3. Я подумала, что никто не придет и ломиться в квартиру не будет. Ага, не тут-то было. На улице сидели какие-то малолетки и матерились на весь двор. Когда мы с Соней услышали, что они орут как резаные, стражи притихли, как мышь, и стояли. У подруги в квартире очень жарко, и на ночь всегда она открывала окно на кухне. Как только я вспомнила, подорвалась с места и подошла на кухню. Лучше бы я этого не делала. То, что я там увидела, было неописуемо. Окно было открыто нараспашку, как и всегда, а из окна торчала узкая и вытянутая голова. Она заметила меня, и снова раздался этот истерический смех. Меня парализовало, но через секунду отпустила. Она начала залезать в окно. Я увидела его жуткие руки и ноги. Было ощущение, будто это непривычные всем руки, а палки, прибитые к худощавому телу. Волос у него не было, только худая и узкая башка с пустыми глазницами и зубастым ртом. На столе лежал нож, и я, подобно метателю, запустила нож в его голову и попала. Пока оно было отвлечено от меня, я подбежала к этому чучелу и скинула его вниз. Закрыла окно и отошла. «Какого дьявола ты здесь делаешь?» «Оно хочет». В этот момент стекло вылетает из оконной рамы, а осколки падают на пол. В окне снова показалось это худощавое подобие человеку. Соня схватила меня за руку, закрыла дверь на кухне и сбежала в ванную. Как только она закрыла дверь, раздался грохот, и кухонная дверь вылетела с петлями на пол. А затем затихла, но недолго, послышались шаги. Она ходила по квартире и что-то напевала себе под нос. Слов разобрать мы не смогли. Шаги то затихали, то возобновлялись. Лишь под утро они прекратились. Я спала, а Софа заглянула за дверь. Дальше с ее слов. Открываю дверь, а там вся квартира разгромлена до неузнаваемости. Дверь на кухню выломана и переломлена напополам. Большая часть моей посуды разбита и раскидана по всей хате. Ножи раскиданы, а почти весь пол был залит кровью. Соня меня разбудила, и мы начали убираться. Убрали все за 2,5 часа. Решили подняться ко мне.
Дверь даже открывать не пришлось, ее там просто не было. Мебель раскидана и перевернута. На полу валяются бумажки и осколки разбитой посуды. Шкаф по-прежнему был открыт. С подругой мы убрались, а шкаф этот на помойку вынесли с квартиры. Я съехала и переехала к подруге. Пока что все стихло, но кто знает, вдруг она еще вернется.